Смотрите в будильнике. В рубрике «Фотодиалог» Сергей Володин пообщается с нашим оператором Алексеем Великановым и подскажет, как сделать необычный черно-белый снимок. Слушай, ну черно-белые фотографии были модные и будут модны всегда. Во-первых, потому что фотография — это в первую очередь свет, а не цвет. То есть в отсутствии цвета можно увидеть, насколько интересно она сделана. Денис Фурсов вышел на улицы города, чтобы узнать, какие труднопроизносимые слова известны липчанам. Бред. А я, Любовь Кобзева, вернулась из Санкт-Петербурга и расскажу, как вели культурный диалог журналисты из 22 стран. Доброе утро, будильник. Доброе утро, будильник. Доброе утро, будильник. Все это и не только смотрите в будильнике.